Это у нас адрес Береговая 15. Заказчик попросил установить такие речки черные. Рейка сделана из МДФ. Вот такая вот 4 сантиметра у нее ширина. Черная. 14 штучек установили вот в зоне стола. Здесь стол будет находиться. Метр 10 у нас получилось. В общем, вся ширина. Как кому такие речки, кому нравится, кому не нравится. Из МДФ сделаны, покрыты пленкой. Каждый шаг по 4 сантиметра у нас. Рейка 4 сантиметра, потом пропуск идет 4 сантиметра. Но в таком порядке они должны делаться все.